Приветствую, друзья! Программа «Просто вкусно», канал Якутия-24. С вами Петр Цепандин. Мы находимся в ресторане Lazy King. Со мной, как обычно, Семен Тарбахов, мой постоянный соведущий. И к нам сегодня в гости пришла владелица службы доставки бурятской кухни Бузы Фуд Саяна Галсанова. Саяна, здравствуйте. Здравствуйте. Да, познакомьтесь с Семеном. Да, спасибо, что приняли наше приглашение прийти к нам на передачу. Я знаю, что вы будете сегодня готовить мое самое любимое блюдо. Мы все родом из детства. Я очень помню, что мама готовила, но очень редко, позы, но они, оказывается, правильно называются бузы. Вы будете готовить бузы, бурятские бузы? Да. Я не буду спрашивать, почему вы решили готовить это. Ну, спрашиваю, да, обычно историю, да. Давайте начинать. С чего начинаем? Во-первых, хотела поздороваться еще раз. Да. Спасибо вам большое за приглашение. Сегодня мы с вами будем готовить самые вкусные, сочные бузы. Да. Я вам расскажу секреты, как приготовить сочные бузы, чтобы они были... Сейчас практически мастер-класс. Да. Ага. Онлайн-мастер-класс. Онлайн-мастер-класс. Тесто заготовим справа. Далее мы, пока тесто будет отдыхать, будем готовить фарш. Ага. После этого уже пролепим и поставим на готовку. Да, мы весь технологический цикл мы покажем нашим телезрителям. Да, конечно. Да. Так, Давайте начнем. Давайте Хорошо. приступать. Хочется вкусно, быстро и полезно? Доставка свежемороженых изделий бурятской кухни Бузы Фуд – то, что вам надо. Приготовленные по авторским рецептам бузы, кушуры и пельмени баргжа настолько вкусны, что вы обязательно попросите добавку. В продаже также имеются комбо-наборы, приемлемые цены, бонусы для постоянных клиентов, ежедневные розыгрыши в официальной группе WhatsApp. Телефон +7 915 323 82 02. Тесто. Вот у нас тесто, обычное пельменное тесто. Нам нужна водичка. Мы сюда примерно 300 миллилитров, да, положили. Теста не так много. Яичко добавляем. Одно. Да, одно яичко. Грубо говоря, на 1 стакан воды одно яйцо, да? Да. Все верно. Чуть-чуть соли. Так. Чайная ложка с горкой, да? Ага. Ну, вы примерно на глаз, я так полагаю, да, кладете? Глаз наметан, все на глаз. наметан. И, кстати, очень хорошо получается. Также изделие мы и солим тоже на глаз. Так, и давайте я, наверное, вот так вот положу, чтобы муку. не пройти. И муку. Сейчас И мне нужно будет это включить. Да, сейчас благо есть вот эти Подождите, современные... Да, раньше это очень называется? сложно было. Тестомес. Тестомес, да. Раньше мы руками замешивали. И вот есть же такие деревянные лопатки. Ни одна лопатка была сломана. Да, после мы купили уже этот тестомес, наш первый. Это Все, я Все, включаю. включаем, ага. Я опускаю и... Да. Опа, не так быстро. Ай-яй-яй. Да, Это же этого получается, достаточно. Сначала тестомес, медленно. это же планетарный миксер, да? Да, все верно, правильно. Сейчас будем смотреть, если что, еще добавим муки, хорошо? Это нормально. Должно быть жесткое упругое тесто, да? Нет, умеренный такой Умеренный, упругости, да? чтобы, да, потому что если сильно жестко будет, форма держаться не будет, они могут порваться или слопаться при варке. А если сильно мягко, то форма тоже не видна. То есть она расплывается, и слишком, ну вот, когда при варке она уже так падает. Замечаете же, да, когда тесто падает, оно сильно мягкое. Давайте остановим, еще добавим. Туда? Так. Отлично, открываем. Кнопку Открываем. нажимаем, Кнопку открываем. нажимаем. Ага, спасибо вам большое. И этого, мне кажется, будет достаточно. Чуть-чуть. И все, и заново. Всё, и заново, да. Так. Тоже на маленькую скорость. Вы готовите по рецепту, ну, скажем так, каноническому, или как? Где вы По взяли рецепт? рецепту моей бабушки. Да, Да. ну, соответственно, это идет, ну, вот, издалека. Испокон веков, да. Испокон веков. Да, Ну, то есть, да. существуют разные рецепты? Или как? Конечно, сколько семей в Бурятии, столько и рецептов своих. Что-то И кто-то мы- добавляет, но Да. все равно, но... И начинка тоже у всех совсем разная бывает. Нет, начинки мы, Допустим, конечно, да, можно говядину делать, можно с Кто-то мясом, добавляет с баранины делает, зелень, кто-то да, кто-то чуть ли не зелень. курицу кладет. Вообще, по идее, в бузах чеснок не обязательно. Мы добавляем чеснок, потому что он мне нравится, поэтому я решила добавить чеснок. И нашим клиентам тоже нравится, то есть вкус. Еще чуть-чуть. Сильнее делать? Нет, пусть готовится. Еще чуть-чуть буквально. У меня же отец бурят, а мать якутка. Так. И получается, мы до 12 Это, лет получается, жили... национальная семья, хотел сказать, это шутка. Так, ага. Полукровка. Полукровка, так. И вот мы до 12 лет жили в Бурятии, в Ургазинском районе, и там бабушка нам, то есть мы постоянно же готовили бузу, кушуры, пельмени, достаточно.
И вот пока мы готовили, она рассказывала и учила нас, как готовить, что ложить. Получается, благодаря этому... Ну, я думаю, что да, бурятские семьи чем-то схожи с якутскими, потому что, да, вот передать свою, скажем так, мастерство, свои умения, это уже обязательно, да. Ну, то есть, Да, получается, с самого детства, то есть, зарабатываете. С самого детства вы с бабушкой вместе лепили. Да, с бабушкой вместе лепили, с бабушкой вместе готовили. И дома тоже, ну и мама, папа, ну отец, то есть, как обычная бурятская семья, обязательно буз это одно из любимых блюд. Раз в неделю точно Ну, будет. мне Да. кажется, это, скажем так, чуть ли не визитная карточка Бурятии. Конечно, Бурятии, да, да. да. Я к своему могу сделать такое признание. Я несколько раз ездил в Бурятию. Ага. Был много раз, да. А несколько раз ездил специально даже чуть ли не манты кушать. Манты, которые мы называем бузы. Ага. Да, позы называли раньше, да, еще? Да, позы это более такое, ну, русскоязычное название, наименование этого блюда. адаптированное. Да, да, да. Так. Есть какое-то принципиальное различие? Потому что, ну, знаете вообще историю? Откуда пошло? Великий шелковый путь. Великий шелковый путь. Мы пришли к этому, все-таки как бы это... У многих есть культур, скажем так, да, но именно бурятская это бузы. Да. Да. Бурятские это Так, бузы, мы сейчас пельмени, кушут. тесто... Замесили. Тело, вот у нас получается на вот такую упругую, Да, да? да, вот такое. Средний. Можете, такой. да. Ну, да, идеал, мне кажется. Так, теперь тесто у нас немного отдыхает. Мы с вами переходим к самой начинке. Да, очень, очень быстро. Да. Очень Благодаря планеру. Так, ну что, начинаем, переходим к начинке. Я вам Так. сейчас буду рассказывать, что у нас туда входит. Семен, возьмите, пожалуйста, доску. Нужно будет лук очень мелко нарезать и чеснок тоже Нашинковать. сам. Да, нашинковать. Семен, мой нож, я вам могу одолжить. Спасибо. Так, для этого мне нужно будет надеть перчатки. Мы сейчас будем с вами замешивать Да, я фарш. смотрю, у вас 3 вида фарша. Да. И тут я смотрю сальцы. Тут что-то белое, свинина, по-моему. Свинина, все верно, Рассказывайте, все верно, да. рассказывайте. Начинка, что входит в состав наших великолепных, вкуснейших буз, это говядина, натуральная, настоящая местная говядина мы используем. Далее свинина у нас идет. И соляная нарезка. Соотношение у нас такое 70% говядина, 30% свинина и 10% соляной нарезки. Вот таким вот образом. И это все прекрасное дело мы с вами замешиваем. Так. Так, нам еще нужна будет горячая водичка, чтобы... Горячая водичка прямо. Да, вот сюда можно будет горячую водичку. Так, а холодная вода не идет, да? Желательно теплая вода нужна, потому что наши ингредиенты, соль и Чтобы растворились. перец, да, они очень быстро растворяются в горячей воде и распределяются одновременно по А всему воду добавляете фаршу. для того, чтобы был сок. Да, обязательно нужно будет. Вот на такое количество фарша мы добавляем примерно 1,5 стакана горячей воды, перемешанной вместе с солью и с перцем. Ага, то есть вы соль, перец с водой будете смешивать? Да. Чтобы они растворились? Да, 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 Да. И далее мы сюда все вместе с луком, с чесноком перемешиваем, и благодаря этому фарш становится очень сочный. То есть у нас здесь свинина, соляная нарезка, плюс к этому лук, чеснок, и еще плюс, получается, у нас идет водичка с укропом. То есть понимаете, да, насколько она, после того, как она приготовится, именно поэтому, благодаря такой начинке, появляется сок. Все. Хорошо. Давайте Тогда мы- сейчас, подождите. Да, мы ждем немножко. хорошо. Семен дорежет. Ой, как аккуратно и здорово у вас получается. Вообще работа с луком у меня самая проблематичная. На протяжении вот открытия, ух ты, открытия службы доставки, я каждое утро просыпаюсь и делаю фарш. Да. То есть лук, огромное количество, чеснок и фарш. И самое вот такое занятие, конечно, чистить лук, это очень сложно Да. для меня. 7 слез. Да, я рада, что этим делом занимается сейчас Семен, а не я. Ну, чтобы прямо с утра фарш сделали, и лепщица приходит, замешивает тесто, тоже сразу, то есть в этот же день с утра мы пролепили, и вечером уже на доставку отправляем. Все свежее, все такое сочное и натуральное. Вот за качество я очень сильно переживаю, потому что, ну, если будут качественные продукты, будут брать. Ну, конечно, да. Поэтому, Если вы, не дай бог, начнете соевое мясо добавлять туда, ну, куда это, как говорится, годится, да? Итак, тем временем у нас готова начинка вся, и горячая вода подоспела.
Отлично. Смотрите, горячая водичка, соль, перец, все замешиваем сюда. Ну, у вас все на глаз, я смотрю, Да. и рука набита. Вы же, в свою очередь, тоже по вкусу добавляете. Ну, перца можно больше, потому что его сильно не чувствуется фарш. Ну, Так, и это все дело мы с вами Это, смешиваем. то есть такая своего рода хитрость, чтобы равномерно все было, Да. смешали. Соль очень хорошо растворяется вот в горячей теплой воде, Да. перец то же самое, и он хорошо... Что-то типа тузлука получается. Да? Давайте добавим. Вместе тонко, мелко нарезанный лук и чеснок. Да, мы на кровом сале накрошили. Так. И добавляем вот это вот Смесь, тело. смесь нашу, Да. соленую. Солено-перченую. И благодаря Вы этому, посмотрите, соответственно, что за красота. получится Да. вот тот самый знаменитый соус. Сок, бульон. Итак, Саяна, расскажите вообще, как вам пришла идея, ну то есть то, чем вы сейчас занимаетесь? Да. Ну, это было, когда я ушла в декретный отпуск, наверное, все женщины, да, когда уходят в декретный отпуск, возникают какие-то идеи на миллион. И вот у меня точно так же. У меня есть старшая сестра, Орлы. Она такая очень женщина с большим опытом предпринимательской деятельности. И вот она мой прям наставник, мой проводник, как сейчас говорится, ментор. Ментор, да, модное слово есть. Она проводила когда-то форум, ой, не форум, марафон «Счастье без кредитов». И Так. она говорит, давай, Саяна, попробуй. Я попробовала, и там одно из заданий было: напишите 10 пунктов дополнительной деятельности, где вы можете заработать деньги дополнительно. А у меня там кредиты как раз, ипотека, короче, я в долгах, как в шелках. И, соответственно, у меня еще и ребенок, да, у меня Так. тоже, ну, понимаю, что мне надо что-то делать. И спрашиваю подруг, что можно делать. У меня вообще 0, из 10 пунктов у меня ничего нет. И Ничего, подруга моя пишет: никаких идей. Саяна, ты же бузы можешь продавать. А в тот момент, да, года 2 назад, получается, бузы особо так и не продавали, мне кажется. Потому что я что-то смотрела, такого особого этого не было. Я решила приготовить и То есть своих у вас уже угостила. предпринимательская жилка была, потому что вы сами того не подозревая, вы провели некое маркетинговое исследование, как это все модно называется, Получается. прошерстили рынок, изучили, увидели, что конкуренции особенной сильной нету. Не, ну если бы на слуху, как доставка пиццы, как суши, везде были бузы, было бы сложно, конечно, зайти на рынок, да. А вы увидели, что Да, да, раз да. и непаханное поле, и Так и, получается, поговорила я с сестрой, говорю, вот такая возникла идея, как можно будет вообще это реализовать. так. Благодаря вот ее, говорю, богатому предпринимательскому опыту, она мне, ну вот рассказала, мы с ней составили бизнес-план, Даже бизнес-план технологическую делали. карту, да, и все Так. прямо так. И по сей день, благодаря вот тому, что она меня ведет, мы идем плавно, верно, поднимаемся, идем хорошо. И растете, и да. растем, Ну, смотрите, да. я так полагаю, у вас специального предпринимательского образования нет. Нет. Опыта нет. У вас был сестра, слава богу, Да, которая... Что вы? благодаря, да, сестре, Бизнес-вумен. да, у которой есть благодаря тому, что она очень хорошо взяла, как сказать, ну, помогает, да. Все, что непонятно, я у нее спрашиваю, она прям с полной отдачей мне помогает, рассказывает, показывает, как нужно, что нужно делать. Я так полагаю, на первых порах вы сами тоже лепили. То есть какие-то такие некоторые, наверное, технологические карты конечно, делали. да. Сколько расход, себестоимость, Себестоимость, время да, лепки. изучали время лепки, все верно. Все, ну, по сей день то же самое. То есть работаю на теперь 24/7, везде и всюду. То есть, ну, самая такая проблема, конечно, это в кадрах, скорее всего. Очень сложно найти, да, найти хороших людей, хороших работников, поэтому в этом плане сложновато немного. А так да, приходится быть в фокусе. Да, Всё ну, время, да. все время, да. Ну, то есть, потому что предприниматель, особенно тот, который начинает свое дело, небольшое даже, скажем так, да, это работа 24 Все верно. на Можно 7. пока Ты так похоже. грузчик, ты директор, но в то же Уборщица, время и рабочий, да, и уборщица, и бухгалтер, и финансист, Все верно, да. и все прочее.
Так, раскатали. Ну, сейчас уже у вас какой-то опыт. Да, каждым днем все лучше, каждым разом все опытнее. Так скажем, все, что нас не убивает, делает нас сильнее. Поэтому каждым разом мы развиваемся. И самое главное, вот, мне кажется, нужно иметь такое намерение, да, внутри себя, что завтра будет лучше. Завтра будет лучше и стремиться именно к хорошему. Ну, знать, вот звездочка, как у меня Орлы говорит, звезду себе найди и иди туда, несмотря ни на что. Это сейчас модным словом называется миссия. Видение компании, куда вы идете. Да. Для чего ты это делаешь? Зачем тебе оно надо? На эти Вы вопросы сами ответить. того не зная, вообще все эти каноны вообще как-то знаете практически наизусть, скажем так, интуитивно. Возможно, да, не знаю, не думала об этом. Да, у вас есть девиз компании или слоган там некий? Бузы-фуд вкусно и сочно. Так и группа наша называется. Действительно вкусно и сочно. У нас, ну, смотрите, у нас как, есть очень много людей, бурятов у нас в группе. Так. Они, так как таковой, у нас такого прям общины у нас не было. То есть я никогда не вступала, не искала, да? А тут у нас получилось так, что у нас, оказывается, очень много людей в группах сидят и заказывают очень много, потому что говорят то, что прям, ну вот, напоминает вкус детства, то, что это действительно вот бурятские бузы, да. Что удивляться, бабушкин рецепт. Верно. И мы в группе общались и спрашивают тоже, а есть ли вообще община у нас, кто-нибудь сидит? Я говорю, нет, к сожалению. И я такая, давай создадим свою общину. И мы создали свою общину, и сейчас у нас там 4 человека в общине, но это тоже успех. Ну, мы, получается, просто... Ну, всегда, даже большие дела всегда начинаются с маленького шага. Раз община к нам не идет, мы сами придем в общину. Да, вот смотрите, у нас тесто. Так, а зачем вы это делаете? 22-24 грамма, я вот просто хочу показать, то, что нам граммовка теста должна быть 22-24 грамма. Так. А у нас диаметр тут 10 сантиметров. Специальные это? Да, потому что именно такое соотношение теста, сейчас я скажу, 60 граммов, допустим, мяса вместе, ну, такое идеальное, то есть небольшое, не маленькое, и с таким сочетанием тесто у нас не рвется, не лопается. Ну, конечно, да, слишком большое тесто, толстое тесто, ну, будет невкусно, такое ощущение, ну, не то, что невкусно, будет ощущение, что как будто тесто ешь. Да. Да. А здесь у нас получается... Ой. Ух ты. Так. Весы тоже захотели кушать. Так. Ух ты, так много положили, мне такое ощущение, или нет? Тоже примерно, но сейчас вы просто телезрителям показываете. Я не думаю, что каждый раз, вы когда лепите, и каждый раз на весы все складываете. Конечно, взвешиваем. Каждое изделие, представляете? И вот у нас какая красота получается. Вы знаете то, что настоящие бузы, да, настоящая такая хорошая хозяйка, считается, в Бурятии должна делать 33 защипа. Вот я как раз хотел про это спросить, но я так полагаю, у вас чуть-чуть меньше получилось. Да, у нас красивые зато получились. Сейчас мы попробуем 33 И вы сделать. все равно хорошая хозяйка, да? Видно, что рука набита, но вот так красиво и так симметрично, раз, красиво. Я даже со своим опытом скажу, да, легкая рука, вот прям аккуратно все и быстро. Сразу видно, что Вы считаете уже... количество штук, которые вы сами своими руками сделали? О, нет. Примерно. Ну, наверное, там уже 2-3 тысячи, наверное, да. Продано и съедено. Съедено, да. Продано, я могу, да, кстати, у нас же идет учет журнала расходов. например, Кстати, можно, да, посмотреть. Да, сколько и какие объемы, и тем более, что если вы ведете какую-то такую финансовую отчетность, все равно вы обязательно. же смотрите за динамикой. Любовь к математике проснулась у меня, кстати, после В текущем месяце сколько вы буз сделали, сколько продали, кто купил. Да, каким образом вы реализовываете, где вы ищете клиентов? Мы ищем клиентов практически во всех площадках. Мы есть, ну, вот, в основном WhatsApp у нас в Якутии хорошо работает. WhatsApp, Telegram. Группы. Группы. Так. Плюс к этому в UDS мы сейчас есть, очень тоже активно развиваем. Далее сайт свой, приложение тоже создаем. В процессе становления приложения у нас свое, чтобы люди заходили спокойно и могли заказывать с помощью приложения. А сайт тоже хорошо у нас работает.
То есть на афише и так далее тоже мы вот пытаемся, в 2 ГИС тоже хорошо работает. Какие есть площадки, пытаемся все захватить и, получается, тоже вести. Но благодаря тому, что действительно вузы вкусные и очень хорошо работает, ну, как сказать, сарафанное радио. Да. Торбозное радио. Да, они вот которое друг другу советуют, очень много людей приходят также на мастер-класс, узнают, допустим. Так, вы упомянули мастер-классы, вы еще проводите их, получается? Да, Расскажите проходим. немножко об этом, да. Как? Ну, идея вообще проведения мастер-класса возникла, когда люди начали спрашивать у нас в группе, типа, Саяна, подскажите, а вы проводите ли обучение? Я говорю, нет еще. О, я бы хотела научиться. То есть я подумала, хорошая идея, надо что-то придумать. Хорошо, да. Хозяюшки, которые, ну, Да. Потому что одно дело видеть рецепт, увидеть даже, может быть, в каких-то площадках в YouTube видео, но другое дело попробовать сделать это. Совершенно Да. Получается верно. что-то другое, да. Частенько так бывает. И представляете, сколько много людей, то есть с того момента, как я решила провести мастер-класс, первый провела, и он прям на ура пошел. Далее, получается, люди, оказывается, очень хотят в таком формате проводить время. Им нравится знакомиться с людьми, допустим, да, общаться, вкусно покушать. И я не скажу, что... Провести время. Да, да, да. Нет, да. Вот Потому что... с хорошей компанией у нас всегда все так весело, тепло, уютно. Потому что еда всегда сближает. Ну что, Верно, да. Это не секрет, да. Они же Люди еще любят считают, вкусно поесть. Конечно, да. Мы там очень вкусно. Бузы всегда на мастер-классах получаются очень вкусные. Почему, я не знаю. Да, даже вот лучше, чем мы готовим, на мастер-классе. Серьезно? прямо- Ну как так? Мы такие, думаю, как Потому это что так? атмосфера, Видимо, она, да. как говорится, тесто любит любовь, как говорится. Видимо. Ну, Это вообще, у любая, человека, готовка, да. любая готовка любит любовь. да, Особенно потому что это чувствует кусочек тесто. души, если отдашь, да, мне кажется, это самое лучшее. Даже бывает у меня, если, например, с плохим настроением встану и сделаю какую-то там заготовку теста, может не получиться. Ага. Потому Да, что, да. ну, вот Секрет от шефа, между прочим. вообще, может быть, Готовим чем-то- всегда с хорошим настроением. Вы можете даже тогда проводить некие, смотрите, для вас еще одна бизнес-идея, некие тренинги для того, чтобы шеф всегда был в хорошем настроении. Ух ты. Да, а почему нет, да? Ну, то есть это же очень важно, основополагающееся. Когда ты пришел на кухню, ты должен быть такой человек, радостный. Да, все ну как говорят же тоже, да, на как работу, артист, когда да, ну, приходят, потому всё. что, ну, Скидываем, заряжаемся позитивными эмоциями позитивом и начинаем дарить. начинаем готовить вкус, с песней, да, с вкус. музыкой и все прочее. Какая у вас линейка? Что вы еще готовите, кроме... У нас бузы, хушуры и пельмени баргжа. Пельмени баргжа – это такие большие пельмени плетенкой за... которые вы меня угощали? Да, все верно. Это я их пельмени. ела тоже, телезрители. Да. А хушуры это такие Мини-чебуречки вот такого мини-чебуречки, вот пирожки формата, жареные. да. Жареные. Мини-чебуреки тоже. но Тоже они, очень вкусные. да, очень вкусные. Прямо сок стекает, Да. и дети обожают. Дети обожают. кстати, И да, они как раз очень удобный формат для детей. вообще Они удобные, не да. такие большие, Да. где ребенок даже из-за неопытности может надкусить, потом горячий бульон прольется. Они даже очень плотные, хрустящие. Да, И хрустящие. для детей это самое то. У нас Их, вот, кстати, можно замораживать, да? да, вот мы замораживаем, да. Готовые, Да. прям готовые можно замораживать. Да, Ребенок ну, со собственно, школы пришел. Саяна и разогрел, продает да? Да. замороженные, да? Нет, Семен имеет в виду, видимо, уже прожаренные Да. хушуры. Прожаренные хушуры замораживать Люди тоже делают, можно. ребенок приходит со школы, просто подогревает и уже есть. Ну то есть Даже можно для- пожарить и заморозить. Да, даже. для хозяек это очень даже удобно. Ну да. Да. Хушуры. Так, У меня вот дочь есть, ей 2 года, 2,5 года. Она выросла вот на бузах, пельменях и хушурах, и сама такая, как пельмешек. И она очень хорошо вот в рекламе, вот где она же кушает очень, и говорит, мама, дай пельмени. И когда кашу я готовлю с утра, она не любит особо кашу, она говорит, дай пельмени, дай. И в это время я достаю телефон и начинаю снимать, как она это. И отправляю И используя- своим. Да, она вообще идеально подходит для Так у вас рекламы. интуитивно уже какие-то такие предметские навыки. Ну, то есть Видимо, вы да. раз между делом еще и рекламу сняли. А почему нет? Она Да, еще и ну, бузы тоже так собственный кушает, и ребенок. я снимаю, и бывают еще такие смешные моменты, где там мясо падает или еще что-то, она там, что-то еще много-много она болтает, говорит, но очень мило, и поэтому вот благодаря ее. Получается такой бесплатный контент. Да. На мастер-класс я ее тоже позвала, она тоже там, получается, сидит, кушает. просто да, сидела, пришла такая сладкая девочка, все умиляются и Да, думают, я думаю, что мы это все остальное потом за кадром налепим. Время у нас не резиновое. Давайте включать нашу уже
Пароварку. Сейчас мы буквально на минутку возьмем паузу. Да. Итак, мы сделали немножко уборочку, и смотрите, наши красивые, да, действительно, ну, вот, заводские. Кто скажет, что это ручная лепка? Как будто с конвейера, да? Да, включили нашу пароварку, и что, смотрите, да. Саня, Хороший, расскажите, да, пожалуйста. такой лайфхак у нас, смотрите, Хитрость. для того, чтобы бузы у нас не прилипали, не клеились там и не ломались, мы используем фасовочные пакеты, просто разрезаем по форме пароварки, кладем, и не переживайте, они там все равно готовятся одновременно, то есть это на готовку никак не влияет. Ну, то есть не надо специальным образом каждую Да, бузину- замазывать маслом и так Да, далее. обычно же маслом бык, да. Мы используем вот такой вот у нас лайфхак, Ага, хитрость. поэтому, да, пробуйте. И тут помещается 5. Опа, еще в серединку вот так положим. А то и 6, да? Да, и будет идеалити. Всё. Так, и сюда еще, на второй. И второй. Ой, так. Здесь. Да, нас 12 штук, 3 по 4, как раз. 3 почти. Да, операторам и продюсерам не хватит. Я обычно 4 кушаю. Но учитывая, что они такие небольшие, ну, как бы, такого размера, может быть, и побольше идти. Добрый Петр, да. Все, и теперь мы заложили первую партию. Да, Ну, сейчас мы ее потом назовем пролепим. так. Да. И вот так Засекаем вот они время. готовятся. Сколько она готовится? 20 минут. 20 минут бузы приготовятся. Замечательно. Вот такие вот свежие 20 минут. Если они замороженные, то 25 минут, то есть 5 минут. Ну, можно прямо с мороза. Я знаю, что Да. мороженое Сразу можно. разложили и все. Вот сейчас даже сами посмотрите, они как после того, как приготовились, они не будут трескаться и ломаться и клеиться. Вот такие вот. Вот такие вот пироги. А вы еще что-нибудь хотите внести в свои Да, говорится, вот новые как раз позиции? вопрос у меня с языка снял. Семен, далеко идущие планы. Да. Что вы еще планируете? Может быть, расширять линейку? Конечно, у нас линейку расширять будем. И будем... ну, планов, конечно, много. Мы заперед тоже думаю, планирую, мечтаю. Мечтать обязательно надо. Да. Хотим, конечно, помещение... Модное слово визуализация. Визуализация, да. Помещение снять. Также кафе сделать, там же мастер-классы проводить. Там же... Ну, то есть все в одном месте, чтобы было красиво, все в черном золотом цвете. Ну, вот всё тоже, кто вам придумывал вот это фирменное написание, вот золотые черные цвета? Наш, мой друг Иван, мы вместе учились в университете. Получается, вот хорошо иметь хороших друзей, как говорится. Да, у меня есть еще друг Андрей, оператор тоже, который постоянно мне помогает видеоролики снимать, там, фотосессии и так далее. Вот. Все благодаря своим друзьям, однокурсникам, одноклассникам и так далее. Поэтому уметь общаться, дружить, это очень Такой важно. бренд-менеджер. Да. Можно так Это сказать, очень, да, это очень важно. Вот. Кем вы себя ощущаете? Вы наполовину бурятка, наполовину якутка. Сейчас остро стоит иногда национальный вопрос. Да. Кем вы себя ощущаете? Я полукровка. Полукровка, да. Я и наполовину якутка. Мы до 12 лет же жили в Бурятии. Да. И мое детство прошло там, очень многое заложено оттуда. Мы переехали в Нюрбу, Нюрбинский район, на родину моей матери. И там, получается, мой подростковый, тоже становление личности, тоже очень многое заложено там. Ну, что-то есть бурятское, что-то есть Конечно, якутское. Есть да. схожие моменты, скорее всего. Да, очень празднование. Да. Скорее всего, вы празднуете тогда, получается, и Сагалван, и Исых, и Сухарбан, все вместе. Да, Ну, очень это уже много. круто. Еще больше праздников. Да, Вообще, да. вообще считается, что вообще само по себе очень много праздников. Допустим, если иностранцы разговаривают, они удивляются, что как вы так 10 дней на Новый год отдыхаете, сколько у вас так много праздников, а у вас еще в 2 раза больше, учитывая, что вы, ну, вам круто, вы просто повезло. Да. Вообще здорово. Ну, у нас, допустим, на Сагалхан, да, у нас тоже бузы обязательно должны быть в феврале месяце. Практически месяц идет белый месяц, то есть на столе должны быть белые продукты, там сметана, А это что за сыр. праздник? Ну, тоже как якутский Новый год, получается, бурятский Новый Но он год. в феврале. Да, Как Сагалхан. с китайским. Да. Китайцы Да, тоже же да, тоже в феврале он, Так. 21-го. И вот и у нас, получается, на столе бузы, пельмени, они как символ процветания и богатства. Поэтому в феврале у каждой семьи должны быть бузы и пельмени для процветания и богатства. Да. И больше, конечно, молочных белых продуктов должно быть. Ну, потому что бурятская кухня, да, она схожа с якутской.
потому что тоже много мяса, много теста, ну почему бы и нет, у нас Конечно, тоже есть. да. И молочка. Да. И молочка тоже самое. Да, очень много, кстати, похожих продуктов. Единственное, что мне, скажем так, не слишком заходит, это когда чай соль добавляет. Вы не добавляете? Нет, мы не добавляем чай с молоком. Я вот с сахаром еще пью. Чай с молоком. Это действительно самое такое, Да. чай с молоком. Немножко это, что я не могу принять. Не понимаете, да? Надо распробовать. А вот якутская кухня, да, там вообще это моя любовь, прямо любовь, да? А что именно? Якутская. Суп из потрохов я прям обожаю. Печень замороженную, жеребятину замороженную. То есть мама с детства же тоже, она же якутка, она это любит, она это готовит, соответственно. И мы тоже с детства это кушали, это прямо действительно очень круто, прям восхищает, это очень вкусно. Да, смотрите, сейчас очень много, вы, скажем так, сами того не зная, провели некое исследование, изучили рынок, узнали, что БУЗ, ну, вроде как доставок не так много, и зашли на рынок, да. Очень много пришлых продуктов. Пиццы, суши, все прочие, да. Якутской доставки, мне кажется, нет. Или есть? Семен, как вы думаете, что, ну, якутская кухня может претендовать на то, чтобы тоже в службе доставки? Конечно, Потому что есть, конечно. якутские рестораны уже появились давно, да. Ну, тут дело, наверное, скорее всего в сезонности, потому что, например, вот сейчас как раз у нас вот наступит период ИДГ, где, в принципе, спрос на такую еду, если была бы такая доставка, да, она бы упала бы. Потому что даже во время сезона ИДГ некий процент посещений в ресторанах якутских чуть-чуть падает. Уже падает. Да, Ага. потому что народ наконец-то вот после лета, Да. вот осени, наконец-то уже свежий. А у каждого якута есть родственник где-то в деревне, который им отправляет, скажем так, мясо. Да. А если еще лучше, если где-то со северу, ну, в любом случае, Рыбу. рыбу. Да. Ой, вообще Тогда- здорово, да? тогда И там потроха, вообще, вообще красота. Ну, есть место быть, надо развивать. Надо развивать. Тем более, если надо идти ногу со временем, развивать некий такой сегмент, как якутский стритфуд, это больше для молодежи, да? Где они вместо тех же надоедливых суши-бургеров могут адаптированные такие блюда есть, это тоже хорошо. Это уже больше для молодежи, потому что у нас идет такая тенденция сейчас, что среди молодежи тот же суп из потрохов, он вообще не популярен, хотя Многие на дух не переносят. хотя у нас биологически это у нас, как говорится, усваиваемость сейчас организма с очень молодежи, хорошая. со студенчества, да, я вот тоже вот добавлю, очень много клиентов у нас, которые заказывают пельмени. То есть в общежитии к себе и бузы, и пельмени, они без пароварки, допустим, да, тоже еще один лайфхак, они заказывают, у них нету, ну, пароварки, они могут на сковороде это приготовить. То есть, поджарить. да, на растительном масле, Как на китайский. овощной подушке, можно на Китайский. луковой, на картошечной подушке готовить, и, то есть, очень сытно, очень вкусно, и поэтому очень много родителей, кто своим студентам также добавляет в общак. То есть у нас доставка в общежитие, ну, постоянно, Так. кстати. И пельмени, и хушуры, и бузы, они прям хорошо берут. То есть у молодежи, видимо, это тоже вот очень хорошо идет. Ощущаете ли вы сейчас, уже, скажем так, перейдем уже на бизнес-темы, ощущаете ли вы конкуренцию? Смотрите, такой вопрос, да, конкуренции. Я как таковой не конкурирую ни с кем. Конкурирую сама с собой. То есть наши изделия конкурируют с нашими же изделиями вчерашними. Они должны быть лучше, завтра они должны быть еще лучше. То есть нужно все свое, ну, мне так кажется, свое внимание, свое намерение направить именно на улучшение своих продуктов, своих услуг, для того, чтобы было, ну вот, допустим, с бесплатной доставкой, тогда, чтобы людям было комфортно, приятнее и вкусно, чтобы было. Да. То есть каждым разом сравнивать сама себя с самим собой вчерашним. То есть, ну и в принципе и по жизни вот такое, как это сказать правильно? С такой позиции, мне кажется, это будет намного правильнее, да? Не с кем себя не сравнивая, а именно вот самой себя. Сравнивать с собой себя вчерашней, в общем, да, и становиться, быть всегда лучше, краше. И, друзья, кульминационный момент нашей передачи. Да,
собственно, Да, Наши- осторожно. наши бузы готовы. А, они увеличились в размере. Да. Ой, это что там произошло? Так, эта штучка бегает туда. Можете держать тарелочку? Давайте. Может, я это попробую сделать. Или, может быть, вот так? Да. Давайте. Давай ко мне сюда. Сейчас. Ага. Так сразу можно. Вот, не прилипли. Ой-ой-ой. Ой, Смотрите, сколько сока. Да, смотрите, сколько сока, но ничего. Красота, лепота. Красота, лепота, собственно, что должно было быть, отличает. Ну, чуть-чуть неудобно, по-моему, лопаточка было бы удобнее, да? Ну ничего. Пойдет. Так. Так, Чуть-чуть. Это мы отключили. Надо было пространство оставить. Все-таки шестую не надо было класть. Да? Ну, зато у нас теперь по 4 штучки. Ой-ой-ой. Ну ничего. так, это можно сюда положить. Поменяем местами тогда. Ну, прям сюда. И вот прямо сюда. А это мы замену делаем. Опа-на. Вот именно водичка, Угу. Соус. лук, Ой. все, что там есть, это благодаря этому вот фарш становится, ой, бузы становятся сочные там прям внутри. Хватит. Ну что ж, давайте, друзья, пожелаем друг другу приятного аппетита. Да. Приятного аппетита. Есть ли какой-нибудь специальный способ кушать бузы бурятские? Конечно, да, как вы заметили, мы вилки не взяли, Да. и нам и ложки тоже не нужны, нам нужна только наша ручка. Так, Берем бузы, так. надкусываем, дуем. Ага. Ой. Я еще так Горячим. выйти соков выпью. Да, очень сочно. Отлично. Я был в Бурятии, меня друзья учили, да, вот ровно вот так надо сделать, а потом сделать такой вкус. Вот так надо было делать. Ну что, Саяна, очень вкусно, очень Большое сочно. спасибо. Да, большое вам спасибо. Да, мы можем стоять и бесконечно кушать эти прекрасные вкусные бузы. У нас в конце передачи добрая традиция. Пожалуйста, вот на эту камеру пожелания для наших телезрителей. Дорогие телезрители, будьте здоровы, счастливы, и пусть у вас всегда будет сытый желудок. Питайтесь вкусно и на радость себе самой. Самое главное, чтобы быть счастливым, нужно вкусно есть. Быть здоровым и радостным. Цените каждый момент. Спасибо вам большое. Вам спасибо. Да, а я еще раз скажу, что у нас сегодня в гостях была владельца службы Спасибо доставки большое. Бузы Фуд Саяна Галсанова. Саяна, еще раз вам огромное спасибо за интересную беседу, за такой мастер-класс по приготовлению бурятских буз. Семен Тарбахов, я Петр Цпанин. Друзья, мы на этом с вами потихоньку прощаемся. Будьте здоровы и ешьте, как мы всегда, просто вкусно. Будьте здоровы, друзья.